Эдуард Успенский. Отрывок из произведения «Дядя Федор, пес и кот». На другой день дядя Федор решил письмо домой написать, чтобы папа и мама за него не беспокоились, потому что он их очень любил. Они не знали, где он и что с ним, и, конечно, переживали. Сидит дядя Федор и пишет. Мои мама и папа, я живу хорошо, просто замечательно. У меня есть свой дом, он теплый. В нем одна комната и кухня. А недавно мы клад нашли, и корову купили, и трактор тры-тры Митю. Трактор хороший, только он бензин не любит, а любит суп. Мама и папа, я без вас очень скучаю, особенно по вечерам. Но я вам не скажу, где я живу, а то вы меня заберете, а Матроскин и Шарик пропадут. Но тут дядя Федор увидел, что деревенские ребята змея в поле запускают. И дядя Федор к ним побежал, а коту велел письмо дописывать за него. Кот взял карандаш и начал писать. А еще у нас печка есть теплая. Я так люблю на ней отдыхать. Здоровье-то у меня не очень. То лапы ломит, то хвост отваливается. Потому что, дорогие мои папа и мама, жизнь у меня сложная, полная лишений и выгоняний. Но сейчас все по-другому. И колбаса у меня есть, и молоко парное стоит в мисочке на полу. Пей не хочу. Мне мышей даже видеть не хочется. Я их просто так ловлю для развлечения. Или на удочку, или пылесосом из норок вытаскиваю и в поле уношу. А днем я люблю на крышу вскарабкаться. И там глаза вытаращу, усы расправлю и загораю, как ненормальный. На солнышке облизываюсь и сохну. Тут кот услышал, что мыши в подполье заскреблись. Крикнул он Шарика и в подпол побежал с пылесосом. Шарик карандаш в зубы взял и стал дальше калякать. А на днях я линять начал. Старая шерсть с меня сыплется, хоть в дом не заходи. Зато новая растет, чисто, шелковистая, просто каракуль. Да еще охрип я немножечко. Прохожих много, на всех лаять приходится. Час полаешь, два полаешь, а потом у меня не лай, а свист какой-то получается и бульканье. Дорогие папа и мама, вы меня теперь просто не узнаете. Хвост у меня крючком, уши торчком, нос холодный и лохматость повысилась. Мне теперь можно зимой даже на снегу спать. Я теперь сам в магазин хожу, и все продавцы меня знают. Кости мне бесплатно дают. Так что вы за меня не переживайте. Я такой здоровый стал, прямо ух. Если я на выставку попаду, мне все медали обеспечены. За красоту и сообразительность. До свидания. Ваш сын, дядя Шарик. Потом он слово «шарик» хотел исправить на Федор, и получилось вообще что-то непонятное. До свидания. Ваш сын, дядя Фарик. Они с Матроскиным письмо запечатали, адрес написали, и Шарик его в зубах в почтовый ящик отнес.